Эти зубы сломали где-то при каких обстоятельствах? В Херсоне дубинкой, когда зашли русские, когда весь лагерь прибивали, вот эта дубинка вот это вот. В каком лагере? В семерке. Семерка Херсон. Когда маски-шоу эти были, да? Да, совершенно верно. Когда там вот весь лагерь прибивали и и дубинкой, да? Да, дубинкой. Они разворачивали другой стороной ручкой и ручкой. Но ну, они все. Как... Это были русские или это были переодетые они были, украинцы? Они были и наши, и русские. Там, смешанные были, смешанные, да? Смешанные. да. Кто остался и, то есть, издевались над всеми. Весь лагерь зашли, вот, все, это русская власть, уже, как бы, вот, дословно не скажу, конечно, и начали просто напросто всех прибивать. Ломать ребра, растягивать люд людей на столах и дубинками бить. Одному руку сломали. То есть дубинкой и как далее, вот, интересно сломать мне. Сломали руку. Тебе помимо того, что зубы выбили, и что еще? Сломали ребра, ну, то есть с этой стороны и с этой стороны. Деж ну, тяжело было дышать, там, мы сами простынями уже перетягивались, там, кто мог на ночь, потому что невозможно было дышать больно при вдохе и так далее людям тоже там очень много им досталось, то есть издевались над людьми так, что я даже не понимал, что это человек кричит. Не можно было понять, что это человек на самом деле кричит. Так и издевались на яме там рядом яма возле нас тоже очень сильно там издевались, били всех больных, старых, молодых, то есть все равно так как это больница, как это больница, то есть очень много больных людей, которые там Действительно тяжелый. Не определяли, не смотрели, били всех. Просто зашли и начали бить сразу всех. То есть представьте, какой там крик стоял. Как вы. Зачем это было сделано? На ваше мнение. Ну, что пришла русская власть, что это не Украина, что вот будет так, как они хотят. То есть, ну, вот так вот как-то. То есть, это, ну логики нет, ну, я не могу вам сказать, это ненормально, это ну, как бы ну как так можно вот с людьми вообще обращаться, как бы там даже пусть заключенный человек совершил там какую-то там это, ну как же можно издеваться над людьми это а, потом вас я так понимаю депортировали в Россию, да? Э -э ну, как они говорят перем... пере переместили переместили каким образом? Когда нас забирали, то есть все вещи, документы, все, то есть вот мы шли, были личные вещи и так далее, то есть все бросайте, маленький кулечек какой-то, все, больше ничего. И когда выходили, там от ворота открыты были, подгоняли под ворота уже сам автомобиль и видно, что стоит джип с пулеметами, стоит БТР. То есть все это уже были военные. Вот именно конкретно военные. Нас в автозак, когда загрузили, ну как сказать, загрузили, люди стояли. То есть настолько сильно все было забито. То есть загружали не так, как что можно спокойно сидеть, а люди вот так вот сидели, плюс ко всему еще в проходе стояли. И так везли двое суток. За двое суток один раз покормили, один раз в туалет вывели. По стенам, по потолку вода капала. И так двое суток везли. Вы имели опыт пребывания в украинской колонии, то есть до полномасштабного вторжения. И сейчас вы продолжаете отбывать наказание в украинской колонии. И вы немного побыли, ну, немного, так, прилично, в принципе, э, на территории Крыма оккупированного и в России. Вывезли нас, вот, меня вывезли в Краснодарский край, город Обширонск. Да, я хочу сказать, разница в отношении, в содержании есть вообще? Ну, я вам скажу так, вот дают вам, я так вкратце, паечка хлеба, по весу она как глина, Начинаете кусать этот хлеб. Он, может в детстве пластилин кусали. Вот такой же цветом темно-коричневый. То есть это даже не можно, не, нельзя сказать, что это хлеб. Было такое даже, что вот давали вот, вот такую паечку, даже меньше, как спичечный коробок. Паечку хлеба. Было и такое даже. Там. То есть э, белый хлеб я видел. Э, только тогда, когда какая-то комиссия приезжала. То есть нам давали белый хлеб, что у них там все нормально и так далее. В основном хлеб был серый, ну такого качества также А в отношении? Отношения, ну как вам сказать, каждый на вас смотрит, тот же заключенный, как будто ты являешься прямым его врагом, чего вас сюда привезли, много разных, не буду выражаться некорректных слов и так далее. Такое же отношение. И каждый день, что и так далее. Ну, то есть психологическое давление очень сильно, как со стороны администрации, так и самих заключенных. То есть ненависть, ну, в общем. Подводя итог, значит, это вся оккупация и, так скажем, перемещение. Ну, я считаю, что вас просто украли. Последствия у тебя выбитые зубы, сломанные ребра, что еще? Ну, палец дубинкой, но ну, это еще на Херсоне, вот, шрам только остался, дубинка, yani, так как сустав тут. Так вроде, работает, но шрам остался, лопнула кожа.